учеников специализированной школы номер 9 на тему дерматофитии. То есть по как вы, э, вам э, это известно, под, заболевание под названием лишаи. Вот. Значит, на чем я хотел бы прежде всего остановиться. Так как у нас патологических грибов, э, которые могут вызывать заболевания э, как кожи, так и волос, и ногтей, очень много, я на них останавливаться не буду и перечислять я их не буду. Но есть одни общие закономерности. Э, все э, эти грибковые заболевания, они имеют э, могут быть в состоянии спор, а споры, естественно, это защитная оболочка, поэтому эти грибы очень длительное время, иногда до полугода, даже до года, могут оставаться жизнеспособными независимо от человека, то ли это земля, то ли это песок, поэтому, естественно, дети чаще всего заражаются именно из, из песочниц общественных вот, или от земли. Но вот та же самая передачи этих э, заболеваний чаще всего еще э, виновны наши любимые домашние животные или же уличные бродячие. То есть кошки, собаки, они сами могут не болеть этими заболеваниями, но переносить на свои шерсти э, эти же споры этих грибов. Очень часто заболевания передаются от человека к человеку. То есть если в коллективе в детском есть заболевший ребенок, то, особенно если это на открытых участках тела у него это заболевание или ногти поражены, то чаще всего при э, тесном контакте, общении с друзьями, вот, могут заражаться также само, э, от, от человека к вот, человеку, передаваться. Ну, я уже не говорю про те места э, массового скопления людей, как общественный транспорт, э, дверные ручки, это все может быть, э, иметь место для передачи данных заболеваний. Э, в основном э, у нас э, подразделяется э, грибковые заболевания на четыре больших группы. Это волосистая часть головы, это гладкая кожа, это грибковое заболевание э, непосредственно крупных складок, а также это, это паховая область, вот. а также онихомикозы – это заболевание ногтей и э, микозы и подошв, то есть э, ступней. Вот. Еще один еще один путь передачи, я забыл его уточнить, это посещение общественных мест по типу как бани или душевые. Вот. Если мы без соответствующей, это бассейны, без соответствующей обуви, то очень часто там тоже дети и взрослые могут заболеть этим заболеванием. Значит, что общее, как определить можно данный вид, ну, как бы клинику немножечко коснусь. Начинается оно с красного пятнышка, потом там возникает пузыречек, потом это пятнышко увеличивается в размере приобретает вид кольца. Внутри оно начинает бледнеть, а по краю возвышающийся такой валик э, и э, корочки могут быть там или папулки, э, пузыречки, вот. Чаще всего отмечается зуб и если же это, ну, паховые складки или большие складки кожи, вот особенно если, например, под грудью у девушек, у женщин подмышечные складки, вот, то, так же самое, э, э, так же самое. Э, э, имеет четкий контур именно по краю, с такими же самыми пузырьками, папулками вот, и с бледным центром. На голове, что отличительно для, для по, по, части головы, это обламываются волосы. То есть они могут быть в виде пеньков, таких обломанных толь, черных точечек, или на каком-то расстоянии от кожи обламывается, и мы видим такие, как бы так, облысения с обломанными волосами, вот. то есть это очень легко продиагностировать, что это у нас уже что-то ну, не в порядке и естественно я призываю сразу же родителей, мам, пап, баб, бабушек сразу же идти обращаться к врачу, не заниматься самолечением и э, специалист вам всегда поможет и мы работаем практически каждый день, поэтому не затягивайте с этим. Заболевание довольно-таки опасно чем? Что оно может вызывать потом у детей очень много аллергических реакций, очень не говорю про само поражение кожи, да, непосредственно, но э, продукты жизнедеятельности грибов кожи, они вызывают аллергическую реакцию и вплоть бронхиальной астмы. Поэтому лечить надо очень быстро. А если это волосястая часть головы, то это грозит может быть даже облесением, потому как довольно тяжело потом оно будет лечиться, если мы его запустим в хроническую форму сами методики лечения я вам рассказывать не буду для этого есть я есть здесь на месте и мы здесь уже будем непосредственно каждый случай разбирать а вот меры профилактики да мы можем с вами это обсудить то есть если мы посещаем бассейн какие то парные или общие места пользования вот там где надо раздеваться там где большая влажность там где есть вода вот. Нам э, обязательно иметь индивидуально свою обувь, никогда не надевайте чужую обувь, э, а также ну, резину, я имею виду, да. А также э, после посещения этого бассейна вы всегда можете э, любую противогрибковую мазь в аптеке ку купить и в принципе обработать э, свои ноги. Вот. Однократно, однократно э, вас э, предотвратит ваше заражение если она такого, такого у вас имеется. Потом лекции кто-то из девушек посещает маникюр, педикюр делает косметологу, косметолога, выбирайте такие косметические кабинеты и, и, и эти самые салоны, где вы точно уверены, что там производится хорошая дезинфекция этого инструментария. Часто очень мы заносим эти грибы именно еще там. И особенно поражение ногтей очень часто имеет место. Вот. Лечение, когда поражены ногти, очень длительное, очень тяжелое. Поэтому будьте внимательны. Э -э профилактика для детей более э младшего возраста это, э -э – это все-таки мытье рук после улицы. Мальчишки играют в футбол, это опять-таки земля, это общий мячик, который берут руками и тут же они могут съесть пирожок, там, например, да, и, и как бы так могут занести эту инфекцию тем или иным способом. Вот, естественно, это общие игрушки, это какие-то, опять же, школьные предметы, общие учебники, компьютерные классы, где есть частая смена людей и за одним и тем же предметом, то я думаю, что в принципе гигиеническая соблюдение режима гигиенического этими детьми, я думаю, что предотвратит в большинстве случаев предотвращает от распространения этих заболеваний, а также, конечно же, обработка, как и должно быть, хоть в школе, хоть в детском садике, обработка столов, парк дезинфицирующими веществами, которые в принципе в каждой школе имеется медсестра и в садике, и они об этом знают. И я думаю, что они проводят эти, эти дезинфицирующие профилактические мероприятия. Ну, в принципе, вкратце, как бы так. И все, если будет у вас, да, еще один, хотя бы один, один момент, абсолютно, остановиться, пожалуйста, не ходите в аптеки и не, и не пользуйтесь, так сказать, советами фармацевтов. Они не специалисты в этом. Буквально недавно был ужасающий случай. Я просто не знаю, у нас все аптеки частные, и поэтому воздействовать на этих аптек я не могу. Вот, мама пришла и говорит, что ребенок чешется, дайте что-нибудь. Маме как всегда дают самый классный крем, крем Ген, а он гормональный, и, они, и мама целый месяц лечит гормональным кремом маленького мальчика. У которого и так еще гормональная система, не это самое, а тут еще э, она нарушает э, это самое. То есть, понимаете, а лечили совсем не, не то заболевание, которое этим кангеном абсолютно не лечится. Поэтому никогда не, не, не консультируйтесь в аптеках. Тем более там не всегда врачи продают эти лекарства. Там может быть абсолютно просто медсестра, которой ей надо сделать, так сказать, план работы. Поэтому приходите ко мне, время у нас всегда найдется на вас, и будьте здоровы.